Снегопад, снегопад, не мети мне на косы. Шапку надо надевать. А за окном то дождь, то снег. Потому что погода неустойчивая. И уносит меня звенящую снежную даль. Подожди, ты куда это собралась? У нас вообще-то 5 декабря эфир, так что должна быть как штык. Ясно? И серый волк, суровый волк, под елкой пробегал. Где волк? Какой волк? Я пойду, пожалуй.